Я передаю привет всем своим землякам из города Вольногорска, Днепропетровской области. Особенно, естественно, своей маме Екатерине Петровне Бобровской, своей супруге Бобровской Светлане Владимировне, всем товарищам, которые меня знают, председателю афганского общества Евтушенко Игорю, своим товарищам Беляеву Андрею, волонтерам, которые оказывали нам помощь семье Новиковых и Белоус, и всем всем людям, которые меня знают и помнят. У нас сегодня день рождения нашей части, называется День части. Сегодня праздничный день для всех военнослужащих. Настроение у нас бодрое, дух боевой, не подорванный никакими перипетиями. Уважаемые украинцы, братья, я поздравляю вас с этим великим днем, Днем независимости, на охране которой мы стоим и прилагаем все силы для того, чтобы сберечь суверенитет и независимость нашей родной Украины, нашей державы. Хочу передать привет моим знакомым, родным, сестру, сестра, с днем рождения тебя. Также поздравляю всех с наступающим праздником, Днем Независимости. Всем удачи. Я из Петриківки, из Днепропетровской области, передаю привет своим всем родным, знакомым и родному краю Петриківщины. Нам незалежности. Витаю. Да, щоб мир Вітаю своїх робочих, своєї роботи і всіх останніх, хто мене знає. От, всім привіт дуже великий. От, і, що, і щоб всі сподівалися, що порядок в Україні должен повинен бути. Хочу передати привіт всім своїм родним і близьким з города Тамаковки, От, з святом незалежності. Я вас люблю, скоро буду вдома.